Святая Церковь. Я пою единство Церкви Божьей. Наша сила, наша радость в нем. Сестры, братья, мы идем не бездорожью, а тропой Христовой в Отчий дом. Я пою единство Божьей Церкви. Поднимайте взор к святым горам. Власть имея, наш Господь все может. Просим мы, и Он дарует нам. Здесь раскаяние врывается в душу и задается неверию вопрос. Бог может боль беспросветности рушить жгучим потоком счастливейших слез. Здесь не живут ни надежды бесплодны, бедам несметным здесь ложат предел. Здесь не бывает нужды безысходной, грешник здесь ризы спасения надел. Я пою единство Церкви Божьей, скоро будем Господа встречать. Пусть наш путь тернист и очень сложен, Дух Святой нам дал, чтоб побеждать. Я пою единство Церкви Божьей. О, невеста, приготовь себя. Скоро будет путь твой подытожен. Ты войдешь в сияние Царя. Без пятна и порока, без пятна и порока. Слышишь, Церковь, Господь это слово сказал. О, не слишком ли строго, не слишком ли строго? Нет. Святое в святые войдет в небеса. Разве может невеста к Иисусу в запачканном платье прийти? Там не будет ей места, там не будет ей места. Церковь Божья, в каком одеянии ты? Ты должна помнить это, ты должна помнить это, что невесте идет лишь один цвет к лицу. Платье белого цвета, платье белого цвета. Без пятна и порога пойдешь ты к венцу. Так пусть в нашей церкви не будет иначе. Пусть сердцем разбитый найдет здесь покой. От горя и сирия никто пусть не плачет. Здесь каждый пришедший да будет родной. Славим Бога! Кто любит Господа?
больше нам.